Сегодня мы увидим пену. Я продолжаю эту тему. Хочу вам снова показать, как хорошо здесь отдыхать. Смеются все, забыв о снеге, хохочут на далеком бреге, как будто нету холодов, как будто снега не бывает. Все веселятся, выпивают. Я мог бы в этой пене бриться, скакать и петь, и веселиться. Но кто бы это все заснял?